Не перевершення, звичайно, саме перше хочу всіх щиро привітати від щирого серця з тим, що ми з вами зібралися, виконали промошу, що ви молодці, що ви зробили те, що мали зробити, те, що забажали, те, що поставили собі таку мету і ціль. У нас буде окремий вечір визнання, де ми будемо визнавати новий високий рівень. І, звичайно, зараз ми ще доробляємо, так е, якісь так, ще місяць у нас не завершився, ще місяць у нас триває. Але це нам не заважає відпочивати і працювати. Ну Такий у нас чудовий бізнес. Ми всі приходять до унікальної системи МЛМ, одразу отримуємо наставника. Він називається спонсор. Це Мы это начинаем ценить и понимать потом уже, когда, вот знаете, когда ты уже состоялся в этом бизнесе, потому что иногда этот человек сделал даже больше, чем твои родители. Да, родители дают тебе жизнь. А спонсор дал тебе возможность, да, другую жизнь, бизнес жизни, жизни такую наполненную, красивую. Ну разве, скажите, если бы не было у нас спонсора, того, кто нам рассказала компания компании вы бы попали на этот семинар? Нет, нет. Поэтому есть такой человек, компания спонсор информационный. И как правильно выстраивать с ним отношения, что должен нам спонсор, а чего не должен, да? Мы об этом сегодня поговорим. Это очень важная тема. И когда э, наши отношения со спонсором классные, бизнес развивается как? Легко. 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 Бизнес легко. легко. Итак, давайте мы сейчас каждый из вас, кто, кто много хочет зарабатывать, скажет, что для вас спонсор. Вот что для вас спонсор? Что вам спонсор? Петренко. Петренко. Учитель. Учитель. Наставник. Друг. Ролевая модель. Мама. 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 Почка. Почка. Родной человек. Поддержка. Я же улыбнулась, когда нужно вот заказ бросить, что-то Да, спонсор, пожалуйста. да. Всегда а поддержка. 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 Пример, пример. личный пример ну, спонсора, да. Да. да? Отношения разные. Это, это, знаете, вот сетевой бизнес, чем он плох и чем он хорош. Как вы думаете, чем он плох? Нет, чем он хорош? Сначала, чем бизнес хорош? Все. Да, сетевой. Свободы, сетевой. Свободы, да. А в этот бизнес она... могут прийти все. Чем этот бизнес плох? В этот бизнес могут прийти все. И для нас, для вас, для всех, для мы все должны понимать, что мы этот бизнес делаем для кого? Для себя. Не для спонсора, не для бикеросары, да? Вот, не для того, еще кого-то. Мы этот бизнес делаем сугубо для себя. Это наш выбор. Это наше желание быть свободным, здоровым, богатым. Да? Угу. Это наш выбор, чтобы именно с нас началась богатая, да, семья миллионеров. Да? Вот. Команда миллионеров. Зарабатывают те, которые несерьезные, те, которые такие чокнутые чуть-чуть. Вот я учусь чокнутой, поэтому сегодня я для себя вести такое семена, в общем-то, вот так вот. Хочу, вот чего я прошу сейчас для себя в жизни. Прошу легкости. Вот, боженька, дай мне столько легкости, чтобы я могла порхать, как бабочка. Получать все с большим удовольствием. Легко и без усилий. И вам это желаю. Вы знаете, я как светочки, мы запалим Сложно, их кожу, берем еще из наикраще, а мы будем на свои. Мы будем на свою картину жизни, на свою команду и свою да? Скільки е, навчань від директорів, скільки лідери, звичайні, прості лідери е, це просто неймовірна ну, кількість інформації, тільки бої використовують. Так? Е, це таке поле для роботи, що ну, це неймовірно для мене. Тому е, дуже стрімко, маючи цю всю базу, е, знаючи грамотний маркетинг, тут можна просто. Ну, я не знаю, по показили, от чего я вам сегодня всем уважаю. Ты Знаешь, что такое мыльный орех? Человек начинает судорожно включать мозг и, и искать там файл, где, -то, где, -то, где есть мыльный орех, но не находит. Я говорю, ты знаешь, я тебя могу поздравить, ты сегодня прожила жизнь не зря, ты сегодня от меня узнаешь, ну, что такой мыльный орех, но только чуть-чуть. В Индии им пользуются как мы моющим, а турецкая фирма сделала это на основе этого ореха, моющие все для всего дома. Я сейчас у меня ничего нет при себе, не могу тебе ничего не показать, рассказать, иди более, вот подарок. Тогда, вот да, я да. давай я тебя запишу вот на вторник, обязательно нужно иметь два дня предложить человеку на выбор, потому что люди заняты, кто-то на работе, кто-то на даче, кто-то своими делами. У нас в Черновцах проводятся две презентации, это вторник и четверг. И на одно время, чтобы человеку было легче запомнить. Главный акцент делать на том, что человек идет в офис новой компании, новых средств, чтобы получить подарок, чтобы выбрать подарок. Я говорю, я же тебя выбрать подарки не могу. Мы даем в основном, вот заговорили о теме э, да, э, моющие, сразу отзывы вызываем людей, которые дают отзывы. И она пришла со своей мятой кофточкой в восторге от этого вот спрея, это самое, и там эту да, кофточку да. гладила, и да. понятно, все ушли, все, все хотят спрей вот. Поэтому а, мне нравится, что сейчас много в ютубе, смотрите ютуб, видите, результаты там высыпается столько всего. Повторяйте эти опыты на презентациях с маслом, Да с моющим для посуды, когда наши и Две ложки масла и... Кому идти? Нет. Мы чтобы подняться от квалификации к следующей квалификации. А все, все, все. Да дуже добре. Сіла лекція. Чекашки нас кажуть, то що їй передають по рукам. По цепочці інформаційно. Агашай, это ми приїхали. Буро. Буро. Дизь. Дизь. Ми приїхали в приїхали Щоб підвищити свій рівень кваліфікаційний танцювати. А, танцювати гуляти <плес> да, да, <плес> <можеш> сказати, Що <плес> ти я почула? Що ти почула? Що ти почула? І все? Так, да. да, мені так само. Кваліфікаційний. <свист> я, вже Ні, Мені, я почула, їй сказала. Ми <пості> приїхали в воробту, щоб підняти свій рівень кваліфікації. І мотивації. Отак звучала фраза. А мотивацію я не почула. <пості> вже, бачу, а мотивацію вже пропустила. А який рівень? А яка була перша фраза? Фраза була, ми приїхали в ворот, ми приїхали. в ворота для того, чтобы поднять свой уровень квалификации и мотивации. Ну почему? А. А. <минут> Одевалась на таких. Да. А тут Пугачева, например. 50%. Ого! Ну, это Вообще, мы статистики, вот эти все товарищи, которые тут стоят, они забирают 60%. Виробнику остается 40%. Ну, подождите, подождите. Мы еще пока... Не дожди, Мы сами решаем, сколько Мы же... Нет, ну, 40%. Хоть это 50%. 100%. Я недооценила. 100% рекламы? Тогда подключаем телевидение. Да, вам, да, да. Одна минута. Вам э, позовите на корпоратив того же Дзидзю, например, и спросите, сколько стоит у него этот корпоратив. И вам станет все понятно. Да. Да? Или там, я извините, не знаю, современных артистов как-то не смотрю. Вообще. Нет, ну кроме одного Телевизор. артиста, извиняюсь, перебиваю, там да. еще нужно будет режиссера, сценариста, да, да. оператора, а локации, вообще, локации да. вот чтобы где-то сфотографироваться. И тоже вот надо наши, наша, конопляная одежда ехала, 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 ехала да, доехала до розничного сада, производителя. В нужны деньги. Он должен платить налоги. Ему нужно аренду магазина отбить. И какой-то прибыль, чтобы хотя бы он там на хлеб себе с маслом заработал. Да? Да. Вот, про икру я молчу Сколько процентов мы добавляем? 50 50 процентов Это у нас розница Считаем Кто умеет считать быстро? 150 210 процентов Это мы так взяли По минимуму Умножаем 210 на 3000 Кто быстро считает? На статей 40 6300 Uh, цена 6300. Да. Не важно, там ну, это, это, это на штаны, например. Если честно, мы даже еще заменьшили сумму. Мы скромно очень взяли, очень скромно. И мы видим эту цену. А теперь меняемся ролями. Вот ко мне ближе, здесь такая красивая женщина, фамилия такая, ну, дай бог позавидовала бы каждый, правда, прям, Другой. думаю, фортуна, да, фортовая. Она у нас большой производитель. Ну, пусть это будет компания Сах Да? да, да. классно вот, смотрите, написано Эльсах, написано. Вот, У нее есть товары, хорошие, это товары для дома. И она тоже их продает на рынок. Но она как их продает? Давайте думать. Пришла все ты, Оля увольняются. Да. увольняются. Все увольняются. И пришла убирают. и говорит, я хочу прямо у вас в магазине купить. Какую скидку ты дашь, Оле? 20%. то, что она пришла 20 -20 -20. в магазин, конкретно будет там постоянным покупателем, да? Вот так стоит у нас Людмила. Только Чикашкина остается. Да. Поставка товара. Вот, смотрите, да, мы с да, мужем да, взяли, да, и вот смотрите, да, вот, да, вот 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 встаньте так задал, да, да, вот встаньте здесь, смотрите, мы все берем где-то, мы все берем да, у одного, да, у одного, да, у одного да, покупателя да, производителя. Да, производителя да. Да. У нас есть даже скидка, да, и мы все даже там третья, десятая, пятнадцатая линия у нас у всех есть скидка, то что вы там работаете еще скидку, это уже ваша работа, но тем не менее мы все берем по цене, которая а плюс нашим маркетингом вообще говорить не о чем, правда? Когда мы считаем новичкам. Вот знаете, вот я просто... у меня такое умиление, такой восторг, когда ты значку объясняешь, что вот мы тут выбираем вам товар, вот это ваши подарки. Он говорит, да, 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 все примерно. Но когда он получает ящик и открывает этот ящик, и там, а и там, считает, вот так, да, и там, вот этих, он купил там 7 позиций, а приехало 19, да, у него просто шок, вот такой, знаете, вот классный шок. Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, Доброго ранку Молдова! Тут красотища. тут Просто вау. Всі домики, все зайняла наша група, наша команда. Всі 28 місць і ще є одна команда в сусідньому. Просто шоу на комплексі. Піднялися ми на гору. Ось так гарно, полонили. у річці Там ще дівчатка наші сидять. Ось. Тут будиночки, люди вже тут живуть. Світ Відео у відео. Фотографія. А я ж думаю, де директор? Чекаю! Це директор директором Світланою. Дякую. Дякую, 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 дякую. Там всі гори видно. Ось тут полонини, І ми тут. Вали собі, Накопали, навитягували собі ялинок, смереки і беремо додому. Будемо садити. The other Які ви молодці, правда? Ми зробили 100 тисяч балів вперше. Це наші перші 100 тисяч балів. І так співпало, що ми піднялися на вершину гори. І ми тут дізналися, що ми піднялися на вершину версах. Это, это такой знак, друзья мои, это такой знак, мы э, шли э, по очень сложной дорожке, да, вот вроде бы, может быть, для обычных э, людей, которые живут в горах, это нормально, но для городских жителей это мокрая после дождя трасса, вверх, скользко, мы шли, так скажем, с трудом, и последние несколько метров до вершины были самыми сложными, когда мы поднялись на гору, и приходит такая новость, да, мы сделали 100 тысяч баллов, поэтому... Друзья мои, это только первый Санкт-Петербург, да, для нас теперь это абсолютно не вершина. Мы это повторим и приумножим, правда? И будем верну, в... рей! Рей! Все легко? Что там, что там, что там? кашу -а -а -а, приготовили! Два з половиною була кілограма каша, це вийшла крупи, плюс рібра, тобто це дуже великий казан на 30 літрів. Це в нас молдавська кухня. Thank <laughs> oh you. <my God>, yeah. <laughs>